У меня тут стихотворений набралось, конечно, немало, можно сказать. Начну с крайних и переходить буду к началу. Над тобой злые ветры, летая, все стараются ниже пригнуть. Ты ж вперед идешь, Русь святая, у тебя свой особый путь. Зло, пустившее в мире корни, хочет все у тебя отобрать, но как стать, всем придется напомнить, ты умеешь его побеждать. Многое ты уже пережила, радость побед и утраты печаль, другим от себя отрывая дарила, мечтая приблизить светлую даль. И в трудные годы ты поднималась, вставая с колен и идя напролом, чтоб лучшая доля детям досталась, чтоб мирно жили в мире большом. Храни вас, Господи, отмеченных войной. Мы ждем вас каждый день и молимся, и верим, что вы, пройдя огонь, вернетесь вновь домой. И мы откроем вам при встрече двери, и каждая семья, родные и друзья вас приобнимут, радость не скрывая. Вы только возвращайтесь, сыновья, об этом просим, встречу ожидая. Мы знаем, что на фронте нелегко, мы знаем, что бывает тяжко, страшно. Пусть вас хранит домашнее, родимое тепло от пожеланий и молитв домашних. А если станет всешним моготу, надежда, как туман, души растает, вы вспомните о тех, кто в старину стеной вставали, землю защищая, чтоб снова воцарился в мире мир. Спокойно, чтобы спали ваши дети, пусть это вам придаст огромных сил все защитить, что дорого на свете, и молятся день-ночь и старый млад, чтоб обошли вас стороной несчастья. Настанет день, придет домой солдат, а вместе с ним победа в одночасье. Настали непростые времена, который год тревожится страна, и у границ ее который год подряд гремят разрывы, гибнет старый млад. Приговорили к смерти наш народ, и бьется силой темную наш род. Настали непростые времена, настало время, к нам пришла война. Отцы и деды проливали кровь за землю русскую, за отчий кров, за веру, что впитали с детских лет, за гордость от былых времен побед. И каждый снова будет вновь решать все, что завещено, спасти и защищать, либо бежать, как крысы с корабля, предав все то, чем славится земля. Дай, Господи, всем мира без войны, всем, у кого есть сыновья, их сохрани, ведь счастье не в деньгах и не в вещах, а счастье, когда мир живет в сердцах. Но если все ж придется воевать, поднимется, как прежде свет орать, позором враг, но будет заклемен, и, как всегда, разгромлен будет он. И, друзья, я хочу еще, у меня еще есть стихи, я просто не буду злоупотреблять настойчивостью своей. Давай. Нет, не давай. А сейчас я вам спою песню, которую вот я написал. Вот наши крестьяне, когда мобилизуют, они раз, два, три, есть? Я включил, раз, два, три, есть, да. А они заходят на нашу станцию железнодорожную, и отсюда уже выходят в мир под названием военно-специальная операция. Я пел час назад веселую песню, сейчас пою грустную. Расставание называется. Oh,
Я тоже машусь я друзьям, по светам, скверам, домам, до друга манит и зовет за собою. Я не прощаюсь сейчас, и было уже так не раз, но все же грущу, расставаясь с тобою. Вот так вот грустно, но хорошо. Спасибо.